Я думаю, что все люди рождаются в Зарбагане, в прекрасном городе мечты. А потом, когда они вырастают, разъезжаются кто куда, но все равно они помнят его, свой любимый город детства. Ну, нашим малышам до этого пока далеко, и они весело и беззаботно поют и пляшут, ведь маленькие они такие милашки. Говорят, талант.